Всем привет, ребята! Это я, Мурат. Сегодня со мной Мурат. И сегодня мы будем играть детектив в лесу. Мы видим, что тут есть хардкорный режим и обычный. Лучше вижу хардкорного очень мало. Так что пошли. Угу. Да, стой. Подойди. Окей, пошли, все. Хотите, поставьте лайки и подписывайтесь. Кстати, ребята, в следующем видео завтра или послезавтра мы снимем видео про то, как играем на хардкорном режиме. И еще мы вернемся тогда, когда сделаем костер до 3-го уровня. Ладно, мы решили вернуться, чтобы вы смотрели за процессом. Домик. Да, я вижу. Запихиваю 3. Добывай дерево, Мурат. Нам нельзя отдыхать. Да, кстати, если хочешь все выкини, прожми кнопку выбросить, чтобы выбросить все. А почему? А зачем мне эта информация? Чтобы быстрее выкидывать все. Вот Петрочек. Стульчик забираем. О, первый уголь. Я уже видел уголь. Он нам в начале дается. О, сундучок, салам-алейкум. Мне, кстати, выпал хороший мешок. О, мне тоже выпал хороший мешок. Да блин, зачем я, все выкинул? Я все подберу. Давайте бензин, патрон. Вот почему теперь тебе видео выдавается? Мне выпал хороший мешок. Вот она. А что она тебе как-то? Надо найти сундук и выбить в него какое-то оружие. Потому что просто со старым топором я не хочу гулять. Ты должен был сначала съесть этого кролика, а не жалеть его. Металл Я и... сразу что-то. О, А я волк уже. И начали кроличью лапу добычу, а потом уже мост. Да на меня тут рыбаный лоб нападает. Да отстаньте оба от меня. Я сейчас сдох. Я там волк и Отстали наконец. Я сейчас, блин, сдох. Кроличья лапа, кроличья лапа, кроличья лапа, кроличья лапа.
Слушайте, почему у нас все еще второй уровень костра? Ну, видимо, потому что железо таскали. Ладно, я добуду до дерева. Я голоден. Еды нет, иди за Римом. Пора, я кровать. Молодец. Поставлю. Не буду нашу первую еду есть. Пу-пу-пу. Убью кролика у нас. Ты где? Не бойся, не бойся, я буду. Я тебя не обижу. Фу. Фу. Не бойся, я... Фу. Не бойся, я буду. Все, добыл достаточно дерева и несу. Фу, не бойся. Вот столько дерева. Я сейчас сдох. Кролик, торчащий из куста. Так. Какое начало? Кролик. Пока. Пока. Да что я тебе сделал? Шкура волка. Поздравляю. Спасибо, спасибо. Салам алейкум. Я тоже убью. А? Я убью, О, пожалуйста. ну, я голоден. Если я не пожру, я сдохну. Не матерись. А я не могу. У меня еда уже. А мне выпадет эта адская, блин, кроличья лапа? За которую все ютуберы, блин, не могут убить. Марат, А, не трогай мою шкуровую. я не знаю, что надо сделать кролику, чтобы он, блин, дал свою кроличью лапу, блин. Я спрятал. Вот теперь смотри. Зачем мне шкура волка, если мне нужна, блин? О, наконец-то кроличья лапа. А если кроличья лапа выпадет мне, то что ты сделаешь? Попросишь, можно мне шкуру? Можно мне шкуру? Ой, ляпку. А, ладно, ну тоже понял. Ладно, у меня уже есть Потому что лапка. У меня уже есть эта лапка. мы, Я вот. не уходи, мы поладим очень хорошо. Или не поладим. Надеюсь, ты не понял, куда я спрятал. Это самое тупое место. Я когда пришел, я увидела, она под крафтом, блин, под верстаком. Ты меня нагрел. Нет, это Я вижу. не видишь. Ты меня за тупого держишь, а? Она застряла. Она застряла. Вот и доставай ее сам. Сам спрятал, сам и не может достать. Я уже достала. Господи. А вот теперь найди. Ты ее в мешок спрятал. О, у нас две кровати. Ура, ура. Счастье, ура, счастье какое. Пет. А? А мне кажется, чтоб кожа выпала, кожа волка, я не знаю, что надо сделать. Поклониться ему, мне кажется, надо. Чтобы из него, блин, выпала эта кожа. А. Может, ты уже скажешь, куда я спрятал? Не пофиг. И я их нахуй. Че? Что за новая структура?
Я заметил структуру, там 2 культиста с арбалетами. Йоу. О, блин. Ты где торговец? Ты где наш? Как мне выбраться, вопрос. А где торговец? Я не знаю, его нет, он на другом мне появился. А, вот. он в Турции. Что я помню. Криштиану Рональду сидит. Знаешь, где торговец? Я у Криштиану Роналду в Португалии. Да, в Португалии и Спина. Я не хотела этих альфа-волков злить, они на меня пошли. О. Если честно, я по кругу просто иду карты, чтобы найти что-то. Поздравляю. Пару времени не будет Мурата, ребята, поэтому надо подождать. Марат, А мне теперь слышно не будет? вернусь, когда будет 5-й уровень костра. Короче, осталось немного до 5-го уровня. Для обороны держу ловушку, но я просто... Это слишком плохо. Поэтому я пойду к ребенку и туда поставлю капкан и буду ловить. Гениально. Марат, какой у тебя путь? Я слышу... Я слышу оленя. Блин. Угу. Установлю ловушку. Поставлю. Да, кстати, а куда ты поставил кожу волка? Просто. Просто куда ты поставил кожу волка? Под дерево. Какое, блин, под дерево? Тут куча деревьев. Где 3 дерева? Ну, если 3 дерева. Ты дебил, нету их. Под другим деревом. Каким? Да я знаю, что ты не понял. Потому что я это уже взял. Ребята, гений до мозгов просто. Гений, блин. Да мозгов. Не, блин, до жопы. Знаешь, до мозгов. А ты не матерись. Все, просто выживаем. А ты, Мурат, присоединяйся. Марат, ты посмотри. Иди присоединяйся, блин. А? Тебя подписчики дождались. Пытаются сдать. Ждут тебя. Скафандр. Марат, знаешь, кто скафандр на голове. Так, да. Я пойду относить ловушку туда. Я быстренько иду полосить и, может быть, и кожу волка. А ты там заходишь? Я уже зашел. Марат, вот я не помню, там можно обратно присесть? Да. Опа! Да, и я откажусь. Я отказалась. Теперь ты больше не сможешь. Мурат, что ты... Я тебя спасать не буду.
Я его спасать, ребята, не буду из-за вранья. Ладно. Ладно. Марат, я эту тупо с собой в туалет взял. Что? Шкура волка и лапа по кролика. Я его тупо себе в туалет взял. Что, ребята, что у него еще в голове будет? Зыть точно унитаз, блин. Марат, иди в туалет, я тут все равно умер. Я пока не хочу смотреть. Я тут... Марат, ну посмотри. Ладно, ребята, давайте пойдем и посмотрим, блин, на это зрелище там где Что за... Как ты умеешь, я боюсь. Что ты тут натворил? Что происходило, блин? Тебя, блин, тебя туалет, блин, оболел. Чем у тебя болел туалет? Туалет убил. Сундук, можешь сказать, ты рядом с сундуком стоял. Меня туалет убил. На нас нападают. Темнота со скоростью света. На нас нападают вообще-то. Меня залагало. Ты только на месте ходишь. Нет. А! Вы издеваетесь? Я на пару секунд отвлекся. Вот нельзя сейчас не Пока там что-то Мура делает, это я пойду вот туда. Ну-ка, доделал дела, блин, и убью до конца этого волка. Волк, иди сюда. Да, прям сюда. Опа, молодец. Прям тебе выйду. Слушай, Марат, а? Походу залагал, блин, Блин. Вернусь всегда, когда уже ребенок будет на базе, ребята. Короче, ребята, я когда... Ну, как сказать вам? Я когда шел ребенка убивать альфа-волк, блин, появился, и он все сам. У ребенка, только не могу посмотреть сейчас. Блин, не видно. Либо я когда поправлял, блин, камеру, я умер. Ладно, ребята, с вами был я, Марат, если мертвый. Марат, который там на базе ждет. Я не знаю, Мурат живой или нет. Но я живой. Но я мертв. Я мертв. Ты издеваешься? Ладно. Меня альфа-волк убил. Подожди, я жрать хочу. Я у ребенка умер. Ты издеваешься? Если я, конечно, это говорил или нет. С вами был я, Мурат. Не думаю, что мы дальше сможем. Поэтому всем пока.